Vishnu Padaya, Krishna Prishtaya, Bhutale, Srimati Bhakti Vedanta Swaminithi Namine. Самое главное в Харинаме — это давать чистое святое имя. Мы можем давать оскорбительное воспевание, может быть очистительное и может быть чистое. По крайней мере, нужно людям давать очистительное святое имя. И святое это имя, это сам Кришна, Кали Намарупа, Кришна Аватара, нам ходит Сарва Джагатиштара, в читании Чаритамрити говорится, что Кришна сам проявляется. И вот очень важно для людей проявить Кришну. Намахо Вишну Падая, Кришна Приштая, Бхутали, Шримати Бхакти Веданта Swaminithi Namine.